Всем привет! С вами заброшенная страна на канале По дорогам и лесам. В этом выпуске мы покажем вам убежище гражданской обороны, расположенное в Московской области под заброшенным заводским корпусом. По некоторым сведениям, построенное в 70-е годы убежище предназначалось не для работников завода, а для представителей советской партийной номенклатуры и было засекречено. Однако из-за некачественной гидроизоляции в бункер постоянно попадала вода, и в итоге он был выведен из эксплуатации и заброшен вместе с заводом. Итак, смотрим. Надо сказать, что территория завода не совсем заброшена. На ней присутствуют арендаторы и охрана, а сам заводской корпус, под которым находится убежище, закрыт, и залезть в него непросто. Однако на территорию завода несложно попасть через многочисленные дыры в заборе и одно из зданий, которое, судя по всему, когда-то являлось заводской столовой, и вход в которое является абсолютно свободным. В этом здании мало интересного, однако место это само по себе очень атмосферное, и поэтому мы его тоже покажем. Да, лифт как из фильма ужасов. Весь ржавый, вода течет. Просто жесть. Да, мрачненько. Какая дверь массивная. Оу. Интересно, что это за помещение. Это бывшие холодильники. А откуда здесь холод набирался? Непонятно. Итак, мы видим остатки огромного вентиляционного короба. Здесь присутствуют остатки электродвигателя. Электродвигатель сам уже, естественно, распилили и сдали на цвет мед. Видно, что данный вентиляционный насос стоит на пружинках, он амортизированный для уменьшения вибрации. Это бывший электрический щит, который, скорее всего, управлял этим насосом. Оля, давай назад. Что там? Там доска по ним на крышу. Да ладно. Да ладно. Вот оно как. Ну хорошо, вылезем. Но только надо быть очень аккуратным на крыше, мы как на ладони у всех просто. Попав на крышу столовой, я не увидел там ничего интересного. Однако с крыши мельком мне удалось разглядеть внизу оголовки вентиляционных шахт и строение, похожее на наклонный ход в убежище гражданской обороны. Находиться на крыше было довольно палевно, и я поспешил вернуться. Посовещавшись, мы решили попытаться попасть в убежище и направились в ту часть здания, которая была ближе всего к заинтересовавшему нас объекту. Нам повезло, потому что именно с этой стороны оказался выход из здания на территорию завода. Ну что, я скажу, мы нашли еще один вход. Мы вот сейчас находимся на территории завода или нет? Ну, как бы мы вошли в открытую дверь. Наклонный ход и вентиляционные шахты находились в поле зрения будки, где предположительно мог находиться охранник. Я решил отправиться на разведку один. Ну что я тебе скажу? Наклонник. Пройти туда можно. И там открытый бомбарь.
Охраны почти не видно, если аккуратно. Ну что, тогда очень тихо. Потихоньку. За мной. Как я шел, окей? Абсолютно пустой, ничего нет. Твою мать, он огромный. Он гигантский просто. Еще один наклонник. Так, ладно. Состояние воздуховодов очень плохое, все ржавое. Здесь вот имеются такого рода трещины. Здесь был электромотор, его, естественно, украли. Это бак для воды. Когда-то был. Но сейчас он в очень плохом состоянии, мы видим. Похожее на энергоснабжение этого объекта могло осуществляться частично, по крайней мере, и от этих аккумуляторов возможно. Я не уверен. Это наклонник очередной. Это очередной наклонник. Холодильник. Аптечки. Ну, видимо, медпункт здесь был. Вот это уже интересно. Литература. Это должен знать каждый. Гражданская оборона Союза СССР. Руководство по гражданской обороне. Конституция развитого социализма. Тема 6. Учебный диапозитив. Вот так. Ключи. Ничего себе. Конференц-зал. Конференц-зал. Это конференц-зал. Здесь когда-то было обито деревянными панелями стены. В общем, был такой большой кабинет для очень большого босса. Но сейчас уже ничего не осталось. Вот мы видим остатки панелей. Они крепились вот на этот каркас. И здесь, в общем, было некое подобие кабинета. И более того, здесь был паркет на полу.
Здесь был паркет. Это для какого-то очень большого босса кабинет. Хреново туча выходов через наклонник, ни одного выхода, блин, через здание, пипец. Да. Труп на заброшке. Итак, наш рассказ подходит к концу. Мы не смогли попасть внутрь заводского корпуса, так как не нашли в него подходящего залаза. Однако мы обнаружили и осмотрели большое убежище гражданской обороны. Мы надеялись попасть в здание через него, но это убежище не имеет ни одного выхода в здание, только на улицу через наклонные ходы. В интернете гуляет слух о том, что оно предназначалось для подмосковной партийной номенклатуры, однако достоверность этой информации мы проверить не можем. Отчасти ее подтверждает тот факт, что в самом конце бункера мы обнаружили остатки некогда дорого отделанного кабинета с настенными панелями, паркетом и длинным столом для совещаний. Слишком уж богатая отделка убежища для маленького подмосковного предприятия. С вами была заброшенная страна на канале «По дорогам и лесам». Мы ищем забытые места и артефакты ушедших эпох, находим их и показываем вам. Палец вверх, если видео вам понравилось. Подписка, если смотрите нас впервые. И до новых встреч!